со строгой стороны посмотреть, то название было бы так «Слепые христиане». Слепые христиане. Думаю, что-то не очень позитивно. Думаю, какое бы другое название дать. Вы уже записали, да? Знаете, больше думая об этом, я думаю, что название этой же темы будет так. Чем стучит Божье сердце? Вот похоже, да? Чем стучит Божье сердце? Чем стучит Божье сердце? И вы знаете, чтобы получить ответ на этот вопрос, нужно обратиться к тому, кто слушал это сердце. И вы знаете, был из 12 учеников был один, который возлежал на груди Иисуса. И знаете, он каждый раз слышал стук сердца нашего Господа. И что интересно, его послание отличается кардинально от посланий всех других апостолов. Правда? То есть, когда мы понимаем, что ему даже дали название, что Иоанн – это апостол любви. Да? Иоанн – апостол любви. Если мы обратимся к посланиям Павла, Петра, мы встретим с вами людей, которые очень много говорят о том, как должно быть, как не должно быть, что делать, чего делать нельзя, как строить отношения, чего нельзя допускать и так далее, и так далее. То есть они как бы дают границы определенные. Они как бы дают границы, знаете, понимание того, кто такой христианин. Да? Но Иоанн, он говорит больше не о сосуде как таковом, да, а о том, что в нем, чем он наполнен должен быть, правда? Иоанн говорит о сущности, как бы, о сути. То есть, если, знаете, хорошо, когда есть елей, правда? Но хорошо, когда еще есть сосуд для елея. И хорошо, когда есть сам елей, правда? И вот Иоанн, говоря о том, как бьется Божье сердце, он говорит о Божьей любви. Он говорит о том, что Божье сердце, оно бьется любовью, стучит любовью. Аминь. Если другие апостолы, они тоже об этом говорят, но они говорят, знаете, больше как о сосуде, то Иоанн говорит о том, чем должен быть наполнен этот сосуд. Аминь. Знаете, когда, очень важно содержимое, правда? Когда мы хотим пить, мы не смотрим на то, какой краник. Правда? Когда ты жаждешь, то даже не очень такой красивый краник тебя остановит в том, чтобы ты напился. Правда? Хочется, когда ты жаждешь, тебе нужна вода. Ты не подойдешь к кранику, и он такой, не такой. Старый еще краник. И ты посмотришь, скажешь, не буду пить с этого краника. Хочешь пить, будешь пить, правда? Поэтому, конечно, слава Богу за все сосуды, но нам нужно помнить, что внутренность, содержимое – это самое ценное. И вот сердце Бога, оно бьется любовью, оно стучит любовью. И знаете, размышляя об этой теме, написано, давайте мы посмотрим от Иоанна 13:35, Евангелие от Иоанна 13:35. Давайте 34 также стих прочитаем. Иисус говорит, заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают, что все вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Теперь смотрите, если вы будете не говорить о любви, а если вы будете иметь любовь между собой. Потому что говорить о любви и иметь любовь, это немножко разные вещи. Я встречал людей, которые говорят о любви, которые, знаете, молятся о любви, но тяжело увидеть их ходящими в любви. В то же самое время я встречал людей, которые не так много говорят об этом, может быть, из-за того, что не умеют говорить об этом. Есть, знаете, как Андрей Иванович говорил, люди умеют петь дифирамбы. Вот. Он говорил, что он не умеет. А есть, которые умеют. Вот. И вот есть, которые как бы много не говорят об этом, но ты находишь их действительно ходящими в любви. И вот кто такие христиане? Христиане это не те люди, которые знают места из Писания. И скажем так, духовность не измеряется количеством времени, проведенным в церкви. И не каждый приходящий в церковь
становится автоматически христианином. Джойс Мейер сказал так: если я зайду в гараж и с утра до вечера пробуду там, я ведь не стану автомобилем. Правда? Если человек ходит в церковь, это не значит, что он становится христианином сразу. Правда? Христиане это те, кто ходит в Божьей любви. Христиане это те, которые в своих сердцах, они любят, они вмещают других людей. Аминь. И Божье сердце, оно стучит этой любовью. И вот Иисус говорит, что узнают о том, что вы мои ученики, из-за любви, которую вы будете иметь друг к другу. Аминь. Аминь. Вы просто внимательно слушайте? Хорошо. Библия говорит, что одним из знамений последнего времени будет не недостаток денег. Одно из знамений последнего времени будет охлаждение людей в любви. Знаете, не будет недостатка силы Божьей. Будет недостаток любви, практикующей Божьей любви. И знаете, когда я читал это место из Писания, мне казалось, что здесь говорится вообще об отсутствии любви. Я думал, что вот не будет никакой любви. Ни к ближним, ни к родным, ни к собачкам, ни к хомячкам. Никому не будет любви. Вот просто будет полнейшее, знаете, жестокосердие. Полнейшее. Вот у народа, вот придем к моменту, и на земле вообще отсутствует понятие любовь. Но что интересно, это не так. Мы сейчас находим в Европе, когда двое мужчин любят друг друга. И она не охладевает. Знаете, и потом узнав, что это место из Писания говорит о том, что охладеет Божья любовь. Охладеет любовь Агапы. Если вы когда-нибудь читали книги о любви и узнавали о том, что Библия имеет в виду несколько видов любви, что есть любовь Агапы, которая обозначает безусловная, постоянная, бесконечная любовь Божия, которой нечего прибавить, нечего убавить. Ты не можешь заставить любить себя больше или меньше. Это Божья любовь. Потом есть любовь дружеская, это между, это может быть как и в семье, так и между людьми, как дружба, филео. Вот. Есть любовь чисто семейная любовь, интимная любовь. Вот. И, по-моему, еще какой-то там есть. И вот это, здесь, в этом месте из Писания сказано так, что охладеет Божья любовь. То есть охладеет любовь Агапы, не охладеет другая любовь. То есть люди, в принципе, между собой будут ходить в любви, но они будут любить любящих себя. Они будут любить только тех, кто любит их. Они будут хорошо относиться только к тем, кто хорошо относится к ним. Но любовь, которая покрывает грехи, любовь, которая способна взять чью-то боль на себя, любовь, которая готова любить своих врагов, начнет охладевать. Из-за этого люди начнут потихоньку между собой разделяться. И будут группы, которые друг друга не очень любят. Но внутри себя они будут иметь классную любовь. Они будут иметь хорошие отношения. И знаете, но сердце Божье бьется в том, чтобы мы ходили в любви Агапы. Воля Божья для того, чтобы мы с вами могли любить Божьей любовью. Для этого пришел и Дух Святой. Дух Святой, Библия говорит, излил в наши сердца вот эту Божью любовь. Да? В Римлянах сказано так, что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым, данным нам. И что интересно, вот мы, христиане, как раз и сможем показать по-настоящему, что такое любовь. Один раз у Иисуса спросили, какие есть самые важные заповеди. И Он сказал, есть. Есть две самые важные заповеди. Первая из них, это возлюби Господа Бога твоего всем сердцем своим, всей крепостью своей, всем разумением своим и всей душой своей. Вторая, подобная ей, возлюби ближнего своего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается или держится, созидается все. Апостол Павел сказал так, что если ты не имеешь этой любви и не практикуешь ее, тогда тебе нет смысла в твоей вере, нет смысла в твоих дарах, нет смысла в твоих талантах, нет смысла в том, что ты делаешь. Потому что это все как медь звенящая и как кимвал звучащий. Или другими словами, даже если, действуя в дарах Божьих, ты будешь приносить, но это не будет мотивировано любовью. Что интересно, знаете, сила Божья может двигаться даже тогда, когда нет любви. Такое иногда бывает. Иногда сила Божья может даже двигаться в непослушании. Как? А помните Моисея?
Когда он вместо того, чтобы сказать горе, скале, он ударил в нее. И Бог сказал: из-за того, что ты не почтил меня, не показал мою святость, ты не войдешь в землю обетованную. Подожди, ну так людям было хорошо. Люди получили благословение. Они получили благословение. Они получили, но дело перед очами Бога, это дело Моисея, сгорело, скажем так. Поэтому все, что мы с вами делаем, и если это не будет напитано Божьей любовью, вот этим мотивом, все наши дела, когда предстанут перед Богом, они будут проверены огнем. И только то, что сделано с Божьей любовью, по-настоящему устоит. Вы слышите? И то, что сделано с Божьей любовью, устоит и не сгорит во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Поэтому нам так важно понимать, что нам нужно хранить свое сердце в Божьей любви. Нам нужно хранить свое сердце в том, чтобы научиться любить тех, кто не так к нам относится, как мы хотели бы. Или, скажем так, кто не любит нас взаимно. Нам нужно научиться вмещать каждого человека, даже тех, кто не вмещает нас. Помните, Лестер Самвелл, по-моему, рассказал такую историю, что один человек, или это он такую аллегорию придумал, ну, история такова. Один человек нарисовал круг, себе круг, и встал в этом кругу и сказал другому человеку: это моя территория, пожалуйста, вот за границей этого круга не приближайся ко мне. Тогда другой человек, он взял тоже мел, и он нарисовал такой круг, чтобы круг того человека попал в его круг. И он говорит: это моя территория. Ты на моей территории, поэтому я могу делать, что хочу. Знаете, вот мы должны научиться вот эти границы, именно Божья любовь поможет нам переступать эти границы. Те, которые люди создают. Они помогут нам разрушать эти границы. Почему? Потому что люди, к сожалению, они строят, вот в отношениях друг с другом, люди, к сожалению, строят невидимые стены. Это происходит по разным причинам. И знаете, что интересно? Я заметил, что ты никогда не сохранишь свое сердце от боли, если ты закроешь его. Никогда невозможно сохранить свое сердце от боли, от обиды, если ты закрываешь его. Это невозможно. Один лишь способ, как сохранить свое сердце здоровым и всегда исцеленным, это любить. Тогда, когда ты любишь, тебя невозможно ранить. Вы слышите? Тогда, когда ты сам отдаешь себя человеку, скажем так, потому что любовь, сущность любви – это отдавать. Когда ты сам отдаешь себя человеку, тебя невозможно ранить. Как Иисус говорит: никто меня я сам иду на смерть. Да? То есть никто меня не убивает, я сам иду. То есть вот в чем любовь. Любовь, она простирается вперед. Знаете, противоположность любви у людей – это есть страх. Любовь, она сосредотачивает человека на том, кого он любит. Любовь сосредотачивает человека на том, кому он хочет послужить. Она сосредотачивает на другом. И это иногда идет даже в ущерб тебе самому. Заметили ли вы, что, поступая правильно, жизнь иногда становится не легче, а труднее? Поступая правильно, жизнь не всегда становится легче, но тебе становится легче. Тебе тогда в этих трудных обстоятельствах становится легче, потому что бывает наоборот, ты выбираешь легкий путь, но тебе внутри становится труднее жить. Вы замечали это? Или я только так прохожу? То есть, не всегда, когда поступая правильно, поступая в любви, нам кажется, что, выбирая правильный путь, что это будет легкий путь. Нет, не всегда. Но у тебя внутри появится сила идти по этому пути. Аминь. Аминь. Поэтому любовь, она знаете, она любит иногда даже в ущерб, возможно, самому себе. Любовь, она готова подумать об успехе другого человека. Любовь, она всегда верит в лучшее о человеке. Вы здесь? Аминь. Любовь, она верит в лучшее о человеке. Что делает страх? Противоположность этому. В Иоанна сказано так, давайте мы посмотрим, по-моему, очень хорошая глава, Евангелие от Иоанна. 1 Иоанна, 4 глава. Почитаем давайте с 7 по 21 стихи. Возлюбленные,
будем любить друг друга, потому что любовь от Бога, и всякий любящий рожден от Бога и знает Бога. Просто, правда? Просто. Ты хочешь знать Бога? Ходи в любви. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Скажи, Бог есть любовь. Смотрите, Бог, Он есть любовь. У Него, Он сам любовь. У Него есть дары, у Него есть мудрость, у Него есть сила. Но Он есть любовь. И поэтому, если мы ищем, знаете, если наши сердца уклоняются в поиск и развивать себя, допустим, в силе Божьей, то есть я ревную, и у меня есть слово от Бога о Его силе, которую Он проявляет среди нас. У меня есть откровение от Бога о силе Святого Духа. Есть. Знаете, каждый раз, когда я молюсь за людей, я 100% верю, что Бог прикасается к ним. Аминь. Один брат говорит мне: ух, пастор, у тебя прям как у Карла Густава. Говорю, спасибо. Но послушайте, я ревную о Божьей силе, но я также осознаю, что Бог привязал силу к своей любви. Мы не можем отделить силу Божью от любви. То есть, если мы хотим увидеть действительно проявление Божьей славы, мы должны понимать, это все действует в атмосфере любви Божьей, настоящей любви. Каждый раз, когда Иисус действовал в исцелениях, каждый раз, когда Он творил чудеса, вначале Его сердце наполнялось любовью, милостью и состраданием. Это не было, знаете, да сколько можно терпеть, исцелись во имя Иисуса. Что же такой вот грешный такой постоянно, ладно, будь здоров. Очи мои тебя не видели, опять пришел. Очистись. Нет, это все было продиктовано любовью. Аминь. И если, послушайте, если мы начинаем искать не самого Бога, который есть любовь, и когда ты находишь человека, который соединился с Богом, первое, что ты будешь чувствовать, это Божью любовь в нем. В его словах, в его отношениях, в его подходе ты будешь чувствовать Божью любовь. Она будет проявляться по-разному. Я не вижу от Божьей любви как сентиментальности. Не об этом. О Божьей любви, которая долготерпит, милосердствует, которая верит в людей. Аминь. О настоящей Божьей любви, которая не жадная, которая не ищет своего. Аминь. Которая не перестает, правда? Я об этом говорю. И вот ты находишь человека, почему? Он в Боге. Кто любит, мы прочитаем, тот в Боге находится. И вот если мы начинаем искать что-то, кроме того, вот кроме самого Бога, например, Его силу, Его помазание, там, Его ответы, Его там мудрость, обеспечение, здоровье. Если мы начинаем искать то, что есть у Него, а не Его самого, мы можем попасть в обольщение. Мы можем попасть в обольщение. Нам нужно искать Его лица больше, чем Его руки. Правда? Как написано, что такое вера? В Евреях написано, что каждый, кто приходит к Богу, надо, чтобы он веровал в Него, и ищущим Его Он воздает. Правда? Ищущим не воздаяние воздает, а ищущим Бога Бог воздает. Ты здесь? Аминь. Тот, кто всем сердцем ищет Бога и пребывает в Нем, тому Бог воздает. И вот один из способов, как пребывать в Боге, это ходить в любви. Итак, кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, слушайте, возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Так же. Правда? Как Он возлюбил? Тогда, когда мы сказали, хорошо, я принимаю эту любовь, или тогда, когда мы не искали Его любви? Когда мы не искали, правда? Он возлюбил нас до того, когда мы полюбили Его. И вот что такое Божья любовь. Это когда мы любим друг друга, даже если нас не любят. Аминь. Вот этой любви мы не должны позволить охладеть. Именно вот эта любовь будет охладевать среди людей. Не любовь дружеская. Дружеская будет все время. Какие-то взаимоотношения между людьми будут, но будет охладевать Божья любовь. Почему?
А то по причине умножения беззакония. По причине умножения неправильных вещей. Давайте мы посмотрим противоположность, что есть противоположность любви, посмотрим. Это записано, давайте дальше почитаем. Бога никто никогда не видел. Если мы любим друг друга, то Бог в нас пребывает, и любовь Его совершенно есть в нас. Что мы пребываем в Нем, и Он в нас, узнаем из того, что Он дал нам от Духа Святого Своего. И мы видели и свидетельствуем, что Отец послал Сына Спасителем миру. Кто исповедует, что Иисус есть Сын Божий, в том пребывает Бог, и Он в Боге. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь. И пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Это прекрасно, правда? Это просто, вот в чем защита. Дальше смотрим. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире сем, как Он, по любви. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен в любви. Боящийся несовершен в любви. Если любовь, она старается отдавать, то противоположность во взаимоотношениях, противоположность есть страх. Страх. Когда люди боятся открывать свое сердце. Когда люди боятся создавать отношения. Почему? Потому что были ранены. Потому что было что-то не так. Потому что были обижены. Несправедливо? Да, несправедливо. Было больно? Да, было больно. Нечестно? Да, было нечестно. Но послушайте, но дело в том, что ты никогда, как я уже сказал, не сохранишь свое сердце от боли, если ты его закроешь. Единственный способ сохранить свое сердце исцеленным и не получать этой боли, это любить. Библия говорит, что любовь нам дана, чтобы покрывать грехи. Заметьте, сразу же говорится, какие грехи? Грехи против нас. Бог говорит, послушай, Бог говорит, против тебя будут грешить. Против тебя будут поступать неправильно. Я даю тебе способ, как защититься. Это любовь. Аминь. Аминь. Это не значит, что ты должен закрыть сердце. Знаете, внутри у меня звучит одна фраза, я хочу, чтобы вы ее правильно поняли сейчас. Мы иногда настолько бережем свое сердце, поймите, в правильном смысле слова нам нужно беречь свои сердца. Беречь от духа мира, от идолопоклонства, от сребролюбия, от всяких грехов. Но знаете, мы иногда бережем сердца от взаимоотношений с другими людьми. Мы настолько бережно относимся к своему сердцу, чтобы никто его не задел, что в конечном итоге оно ожесточается. Послушайте, вот внутри у меня с утра фраза такая. Не занимайтесь самосохранением во взаимоотношениях. Иисус говорит так, если ты будешь стараться беречь свою душу, ты ее потеряешь. Ты ее потеряешь. Но если ты отдашь свою душу, ты приобретешь ее. Послушайте, нет большего оружия, нет больше способа, как сохранить себя, это как хождением в любви. Что предполагает за собой хождение в любви? Это когда ты даешь милость. Знаете, у каждого из нас есть внутри суд. Суд. Он судит прежде всего нас. Совесть, да? Она судит нас. Но что интересно, она еще судит и других. Правда? То есть это автоматически происходит. Внутри нас как будто бы сидит судья, который судит о нашей жизни. У нас хороший адвокат, это мы. Вот у нас отличный адвокат. Он знает, он наперед знает. Мы сейчас знаем, что мы сделаем неправильно. Адвокат говорит, все нормально, я уже знаю, что надо будет сказать. Можешь делать. Но когда другие поступают как-то неправильно, для нас нет адвокатов. У нас есть громогласный судья, который точно знает практически даже мотивы этих людей.
Откуда мы не знаем, но мы проницательные люди. И как бы, и знаете, и внутри нас это есть. И вот что такое любовь? Любовь, она не дает этому судье осуждать ближнего твоего. Любовь, она не дает этому внутреннему судье выносить приговор. Послушайте, нельзя, никогда нельзя строить отношения на законе справедливости. Тем более в семье. Знаете, не было, потому что справедливость у всех своя. Потому что когда ты поступаешь неправильно, ты знаешь, почему ты поступаешь неправильно. Твой адвокат тебе говорит, я знаю, почему это. Это потому что прошлое, это потому что то, это потому что, а вы не видели, что тебе сказали, то, что, а вы не знаете, какой вы, и так далее, и так далее. И ты набираешь целый список оправданий, думаешь, конечно, это его пожалеть надо, а не осуждать. Но насчет другого мы говорили. Внутри у нас есть этот судья, который говорит, а это было неправильно, это было неправильно, и это было неправильно, это было неправильно, это было неправильно. И мы как бы, знаете, вот, так вот людей классифицируем, что ли. Знаете, мы иногда о людях создаем определенное, как бы, знаете, внутри у нас вот этот судья, он как бы ставит небольшой приговор человеку. Что значит лицеприятие? Да? Лицеприятие это когда я смотрю на человека, да? Я говорю 2 + 2 = 5. То есть я добавляю человеку балл. Почему он меня любит? У моей жены 2 + 2 = 10. Я подхожу к другому человеку, я смотрю на него, я, знаете, все внутри вспоминаю, и у меня так, 2 + 2 = 3. Чтоб ты знал. То есть как бы вот. То есть и у меня уже все, у меня с ним граница. То есть он может уже как бы немножко заклейменным быть. Но что такое нелицеприятие? Это подхожу и говорю 2 + 2 = 4. Да? Я подхожу к другому, это 4. Легко это? Нет. Есть понятие человеческий фактор. Да? Я не говорю о том, что у нас все друзья. Нет, тоже невозможно. Я сейчас говорю о Божьей любви, которая способна принять и вместить каждого человека. О Божьей любви, которая нелицеприятная. Послушай, она есть у тебя. Но из-за беззакония, из-за того, что человек что-то делает против тебя, именно вот эта любовь начинает охладевать. Послушай, возможно, он не будет твоим другом, допустим, вечно. Но послушай, есть Божья любовь, благодаря которой ты можешь вместить его. Аминь. Страх, он наоборот. То есть, если любовь открыта, то страх, он наоборот отдаляет человека от Бога. Страх сосредотачивает меня на самом себе. Когда я чего-то боюсь, то я думаю о себе в этот момент. Я не думаю о ком-то другом. Я думаю о себе. А вдруг мне будет неприятно. И, я не хочу, чтобы мне сделали плохо. И, послушай, опять-таки, возвращаясь к этому, единственный способ хранить себя исцеленным и здоровым христианином – это ходить в Божьей любви. Это ходить в милости и ходить в прощении. Послушайте, на чем строится суд? Вот я сказал, что не должно быть закона справедливости. На чем строится справедливость? На суде, да? То есть суд, задача суда – это объявить справедливое решение. То есть вот что. Но Библия говорит, милость, она превозносится над судом. Божья милость, она выше суда. И Библия говорит, что если ты не будешь давать людям милость, это значит быть выше суда. Твой суд внутренний говорит, он не достоин быть помилованным. Твой суд говорит, это очередной раз уже. Он не достоин того, чтобы быть помилованным. Хотя бы 2 года условно. И ты держишь его на расстоянии. И потом, если он повторяет это дело, ты его полностью изолируешь. Опять-таки, я не говорю о том, что мы всех должны приблизить и все. Я говорю о том, что мы как христиане, как братья и сестры, можем достичь этого высшего. Да? Библия говорит, я покажу вам путь превосходнейший. Это хождение в любви. Если возвращаясь к Божьей силе, Библия говорит так, ревнуйте о дарах духовных, да? И достигайте любви. Что интересно, ревновать, слово обозначает страстно домогаться, желать. Знаете, когда ты ревнуешь, ты как будто бы практически ничего сделать не можешь. Это внутреннее твое состояние. Это больше похоже на то, что ты жаждешь этого. И вот Библия говорит, жаждайте силы Божьей.
Ревнуйте о дарах Духа Святого. Ревнуйте о том, чтобы ходить в Божьей силе. Но о любви сказано так. Достигайте любви. Слово «достигать» обозначает «делайте шаги какие-то». То есть практикуйте, делайте то, что нужно для этого. Учитесь этому. Если говоря о ревности, мы говорим просто о внутреннем больше желании и жажде, то говоря о достижении, мы говорим о каких-то практических, ежедневных вещах. Тут некоторые христиане путают это местами. Они достигают силы Божьей и ревнуют о любви. Неплохо бы любить, да. Неплохо бы любить, да. Есть такое желание. Но они больше думают о Божьей силе. Они находят книги о Божьей силе, о дарах Святого Духа. Все это нужно. Послушайте, я тоже так делаю. Я тоже люблю, я тоже много читаю о Божьей силе и так далее. То есть меня это очень волнует, эта тема. Я вникаю в это. Но послушайте, я осознаю, что принцип таков. Мы достигаем любви и ревнуем о дарах духовных. Аминь. Аминь. Вот мы должны понимать это. Читаем дальше. Значит, в любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх. Потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен в любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. Аминь. Аминь. Любящий Бога должен любить и брата своего. То есть мы так демонстрируем, что мы любим Бога, что мы ходим в Божьей любви, любя друг друга. Из-за этого узнают, что мы христиане. И знаете, одна из фраз, которые сегодня у меня крутились утром, просто такой внутренний диалог у меня был, вот о Божьей любви. Потому что тема такая, практически заезжена. И я думал, Господи, что можно сказать о любви еще? Вот, знаете, как подобрать такую действительно фразу, о которой можно было бы целую неделю думать. И Бог дал мне такое. Я не знаю, понадобится ли вам она, но мне понадобится. Я понял, получил откровение, скажем, я понял, что, в принципе, любовь и есть самая большая сила. И я понял, что любить – это прежде всего победить самого себя. Любить – это победить самого себя. Свой страх, эгоизм, гордость, жадность и так далее. Все то, что не угодно Богу. Вот любить – это победить самого себя прежде всего. А это самая большая победа. Правда? Это самая большая победа. И знаете, вот эта фраза, она прямо вот в сердце в мое вошла. Прямо вот утром я размышлял об этом. И прямо вот в мое сердце. Любить – это победить самого себя. Аминь. Аминь. Поэтому мое послание сегодня, Божье послание верю, о том, чтобы мы с вами помнили, что мы живем в то время, когда дьявол будет атаковать Божью любовь. Ту любовь, которая помогает нам принимать тех, кто нам не нравится. Мы должны понимать, что нам нужно развивать именно эту любовь. Мы можем любить тех, кто любит нас. А Иисус полюбил нас тогда, когда мы Его не любили. И Он говорит, и вы любите так друг друга. Любите тогда, когда вас даже не любят. Пускай твой круг будет настолько большой, чтобы вместил каждого человека. Аминь. Возможно, ты не коснешься сердца каждого человека, но когда люди поймут, что с тобой можно поговорить, ты будешь открыт для этого, ты сможешь послужить другим людям. Аминь. Вот это совершенное, и что интересно, эта любовь сохранит тебя от всякой боли внутренней. Потому что когда ты любишь, тебя невозможно по-настоящему ранить. Потому что ты выше этого, потому что ты больше этого. Потому что, скажем так, ты осознанно для этого и открылся. Да? Аминь. И вот помнить, что Божья любовь, вот эта любовь, которая нам нужна, это прежде всего победить самого себя во имя Иисуса Христа. И давайте будем смотреть друг на друга не сквозь призму страха. Потому что когда мы смотрим на людей через страх, мы обязательно будем видеть в искаженном виде. Но если будем смотреть на людей через Божью любовь, мы будем видеть по-настоящему, мы будем верить в людей. Мы будем ожидать самого лучшего. А знаете, что интересно? Доказано. Человек стремится, скажем так, он достигает тех вещей, как бы так это составить предложение, то есть он старается быть тем, как в него верят.
То есть, если в него верят, что он успешный, он начинает прилагать усилия, чтобы стать таковым. Да, человек обычно он соответствует ожиданиям от него. То есть, если мы ожидаем, что люди будут злы, что люди будут нечестными, что интересно, они попадаются. Он говорит, я так и знаю. Как есть одна притча. Сидит дедушка возле города. Возможно, вы ее слышали. И идет группа людей и спрашивает, дедуля, что за люди живут в этом городе? Он их спрашивает, а вы из какого города вышли? Ой, мы вышли из города, там люди злые, там атмосфера плохая, там друг друга не любят. Дедуля отвечает, и здесь такие же люди. Идет другая группа людей, дедуля, а что тут за люди живут? А вы из какого вышли города? А мы вышли из такого хорошего города, нам так было жалко выходить из него. Там такие добрые люди, они друг о друге заботятся, друг друга любят. И здесь такие же люди. Аминь. В принципе, смотря на жизнь, мы смотрим в зеркало. Вот тогда, когда по-настоящему ты отдаешь любовь, ты увидишь ее проявление и в своей жизни. Ты будешь сохранен, и ты победишь самого себя. Аминь. Аминь. Во имя Иисуса Христа. Время так быстро идет. Хорошо. Давайте мы склоним голову и помолимся о Божьей любви в наших сердцах. Господь, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, что в наши сердца Ты излил Духа Своего Святого. Господь, спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь, что мы можем быть этой любовью сохранены, исцелены. Спасибо Тебе, что Твоя любовь изгоняет всякий страх из нашей жизни. Благодарим Тебя. И Ты излил эту любовь в наши сердца Своим Духом. И пускай она поднимается внутри нас, Боже. Во имя Иисуса, помоги нам, Господь, иметь взаимоотношения, построенные на любви во имя Иисуса Христа. Помоги нам, Господь, понимая, что Ты дал нам эту любовь, чтобы мы покрывали грехи друг друга, Господь, принимая друг друга во имя Иисуса. Отец, спасибо Тебе, что Ты даешь нам возможность иметь сердце, которое настолько расширено, что мы можем принимать каждого человека. Благодарим Тебя. Если еще внутри нас есть какая-то горечь, какая-то обида и непрощение, Бог, мы просим Тебя, исцели наши души во имя Иисуса Христа. Помоги нам даровать людям не справедливость, но милость Твою во имя Иисуса Христа, Господь, потому что мы также в ней нуждаемся. Отец, спасибо Тебе за Твое исцеление, исцеление нашего духа, души во имя Иисуса Христа. Благодарим Тебя. Спасибо Тебе за возможность и способность ходить в Твоей божественной любви. Во имя Иисуса Христа. И все вместе да скажем Аминь. Давайте воздадим Богу славу.